Поки кукуха на ремонті, ми вирішили поїхати трошки на оффрот. Сьогодні буде півтори години екскурсу світ офроду. Пригнали нову котлету цікаву машину на тест драйв. Ми сьогодні на Срента, бо кукуха в нас без корпуса коробки. Джипів досить багато, бачу, є круті хлопці. Навіть білі машини приїжджали. Так выглядит цей дивовижний аппарат. Орик с нами. Много разных машин. Ух ты, что творит? Ого, какие машины. Андрюха, привет! Бач, моя машина не выехала. А ты уже давно тут отдыхаешь, да? А где твоя машина? Забрана? Так, нет, не, не, не тут. Не зібрана. Я бачу, що мало нив, вже більше рубиконів ніж нив. Максим, дай назад, тільки обережно. А там машина. Леха, так це яка генерация? Это предпоследняя. це предпослідня ж вітара. Куда считай? Да, ну спойлерно. Дурачки, смотри, що Да, вытворяють. Не встигаю куди знімати, і там літають, і там літають. Ну це машини поробили на війну. Вже хрустить. Я так, да, я зараз доганю, пішком буду доганяти. Все, справимося, не переживайте. Саня, переживає, що я без колісний останусь. Саня, череп привіт. І убіжали вони всі вдаль. А ми їх будемо пішки доганяти хорошее місце, я тут катався сыгой Сі было весело понравилось поехали взяли нас на борт там машины выгелезуть по полной казал руслан купи ниву купи ниву а я кажу дай покататься руслан дай покататься їхав, навіть не зупинився, не поздоровався. А знаєте чому? Бо якщо ніва остановиться, то її потім не заведеш. Правильно? Ставте лайк, хто вважає так само. Вже двіжуха, всі штурмують гору. а вона не штурмується. Ты рядом, Ори? А, говорю, Ори, ты рядом? Да ты что, он так выскакивал, вы бачили? У меня двое кормить. А, деревянные. Деревянные. Деревянные слопы. Резина из дерева. Я из корабля. Ну все, выезжайте. поехали! Не нет. Вот вот. Вашу машину целился. Заехал. Ну что, расскажи. На да? Нормально. Стремно? А? Страшно. Робите. Страшно, потому что пока непонятно чего бояться на упруге. А так, а что у тебя за мосты? Вольво Лапландер. Да? А ступицы тоже Вольво Лапландер? Да. А что они на 6 болтов? А? А что они на 6 болтов? Прорубили трохи. Не подлог. А давление 0,7. Не подлог с рукой, там 3,5 давления. 0,2 и все. Да. О, бля. И Интересно, так устроена подвеска. Ну все регуліруємо. Тут регулюємо, там регуліруємо. Стойки пружинні, газомортизатори плюс пружина. І якісь такі отбойники. Мерседесов скидвигун 5 літрів. Такі так мости в Ольвола Фландер. Вже всі кричать, поїхали, всі блокировки. Топливный бак. Это агрессивная собака просто. Ему нет, он просто очкует. Пошли. Не нормально, он так нормальный всегда такой. Руслан, подожди, Руслан! Я тут ковры прямо. Сегодня. Слушай, что-то собака не хочет заходить. Ори, давай заходи. Ори, Ори место. Слушай, что-то собака не не идет вообще к тебе. Ори место, Ори место. Давай, давай, давай блин, он говорит, я в эту шкарлупу не сяду. Ну, да, конечно, собака да... Так, значит, дивиться на эту кустарщину и почему я не на вижу. А что ж кустарщина? Его. Что ж тут кустарного? Итальянцы машину. О, слушай, там спальник прямо целый. Да, да, тут нормально можно отдохнуть. Ну тут больше места, чем в залупазе. Да больше, чем в этом даже. Я тебе скажу больше, чем. Больше, чем в Volkswagen? Да. В зеленой мечте, да? Так, как идем? Запчасти выпадают, Леди, положи. Не, не поломай прокладка новая. О. Ох ты что, надо пристегиваться. Держись! Эти, деревья, деревья, Держись. деревья, надо деревья, не ломай деревья. Слепой, следи за дорогой. Ну как ты? Да, приборы, сто, что, а, сто! А что приборы? Да подожди, расскажи, <с что с твоей машиной. У а, моей машины лоснула средняя, картер, коробки, передач. Юрка, ну а давай, давай. картер пришли не слишком. А я уже заказал, в Харькове а есть. В Живно, уже, этот картер есть уже у новой почты, а завтра будет у меня. Сейчас третью включим. На третьей капитале, смотри. Тут пять передач. Да ты что? А это пониженная третья? Да, да, третья, третья. А, так, кстати, тренди, что вот это. Да, О, третья. мы приехали к Соренто. О, ну слухай, тут тепло. Конечно, тут печка, знаешь, какая, как я ее мыл. А мы правильно едем? Да не знаю. Слушай, да. ну хорошая обзорность, по-моему, да? да А я тут нет, низким нет, людям в Ниве, нормально? а куда дельфин едет? А какого он на вторую руку выпускает? 79-го, старше тебя. На пол, да ты что? Да? На да 10 лет старше, чем у меня Шишига была колись. Трясе трошки? Но в принципе, это не страшно. Что, трошки? Трошки трясе. Трясе, ну колеса просто немного С высоким протектором. Не помнит, какие у него зеркала. Зеркала оригинальные, смотри. Но собака перелякалась, просто лягла даже. Даже не встает. Слышь, какая-то вообще туда непланированная дорога. Вот давай за ней Может, пристегнуться таки? Да, нет. Не а ничего. это оригинальные сиденья? Огошечки. Диагоналочка, ну, прям, надо да? блокировку включать Или кому-то выйти Ветку забираешь, значит, там что-то возле колеса моста А, пониженная только на блокувании включается? Нет Да не, закусила вот в чем проблема, давай Пошли, а Пошли показывай Ой Таким диагоналкам, вон проблема, видишь, Сань, колесо повесишь У тебя и диски новые, да, тормозные? Да, все там новое, так, треба отрезать лишнее. Что ж ты наделал? Ну, ты облегчил машину по максимуму, да? Давай подтянем его. Подожди, а что ты не выровнял руль? Где давай. гидроусилитель, Руслан? Нету усилителя. Ты так поломаешь сейчас Поломаю да, машину. Давай лебедку, лебедку давай. Машина где Работай, елки-палки. Сейчас. Руслан! Руслан! А куда цеплять? Не сделали, не сделали, яйца не посмотри, сделали. Заматывай назад. На бампер снизу, не по... Саня, ну вот, вот, только, вот, а ну вот, вот, Посмотрите Только... вот, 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 Давай вперед. Стой, стой. Да, далеко, да? Пусти, пусти, Саня, пусти. Саня, пусти. Стой, стой. Пусти, отдай. На, сматывай. Ого, веревка тут, елки пал. Такой трош. Сматывай. Так а что вы за заднюю цепляете? Держи ноги ровно, выходи на Стоп! Стоп, стоп, стоп! Хорош, хорош, хорош! А ты куда-то поймал? Я вот, думал... Вот, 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 вот Саня. Саня, вот. Саня. А, давай через салон! Давай Саня, через салон! Вот, Саня, там собаку и задавят. Где люди стояли? Вот, да, вот тут крюк можно наклониться было и посмотреть.

брюки, на пол шишечки только зацепил. А порт все отцепляет Построенное было, да? Да это гараж этого. Славен гараж. Видишь по цвет машины? Славен гараж, а. -а, -а. Да Ты тут котлету собирали. Ну. А что не будешь Поехали! Подожди, давай заедем! Давай, давай. заедем! Прощайте, друзья! Это и Нива, значит, Все пошли, поехали дальше, колонна. Так а как мы к ним попадем? Треба спускаться, Руслан. Так а вдруг застрянем опять? Да ничего страшного, это видео, а да, люди подивлятся. 24 год. Вообще, слышишь? А в чем прикол? А, а что там, тоже раздатка есть? Смотри, как он проехал. Есть, конечно, это же джип. Ты же не весь четыре буквы эти магические? Такие Нива, четыре буквы и джип, похоже, звучит. А QQ2 вообще? А QQ2, а то он так и едет, Смотри, как Слушай, ты вообще будешь фарбовать машину, что так буду ездить? буду, не успел, вчера краску просто не купил. С утра надо было купить. Ты бы эпицентром их купить, ты просто опиздал сегодня. Да. А, лежу, а ты так уходи. с дома и ехал на ней, да? да. Не, на ней нельзя ехать. На этих шинах. Да, ты ее привез на эвакуаторе? <клес> ну, ехал, смотри. Стягивай песок, такая как речь. Все назад не идет.

Я сейчас туда и стянет. Давай, давай. я, я, я Там комментаторы, блогеры, стурманы, все рухаются, Андрюха уже. Вза... Вирівнявся. його чепихай, і він попройде, попробує пройти той пенек. Все, вони його розібрали, зараз знімаємо лебедку. Давайте, удачи, махни там ручкой хоть. Будь ласка! Красиво. У ну, не нада, у мене не Задача зробити високий і кліренс, і щоб вона не була висока, щоб вона була проходима по бездоріжжю, щоб ніде ні, ні за що не зачіпалась. Вон отдали, рухается поступово, поступово. Ребята, где вы там? Все скажут, что мы вас учкаем. Сразу первый направо. После спуска направо, а потом на развилке направо? Пока, Руслан! Пока! До новых Устричай!